Привет, ребята! Привет, ребята! Сегодня к нам пришла посылка из Китая. Посылка Китая пося. Вот, мы будем открывать все вместе. Все вместе. Давайте будем. посмотрим, что к нам пришло сегодня. Давай, Ренат, попробуй распакуй, что там. Ты посылка. Давай, ну дырочку сделай и порви чуть-чуть. Давай, порви, тут коробка какая-то. Вот, давай, порви пакет теперь. Вот так. Я надо вкусную сковать. Есть. Какая большая посылочка. Иди туда, посылочка. Давай, Посылочка. давай открываем. Давай, помогу я тебе, да? С одной рукой неудобно как-то открывать эту посылку. Мы сейчас все равно ее откроем. Да, я вот здесь ножницами отрежу. Так. Ну что ж, давай, Ренат, открываем эту нашу посылочку. Так. Ну, сейчас ты помнешь наших динозавров сильно мне. Мы уже увидели. Это у нас динозавры, вон какие интересные. Ну что, коробка вверх ногами. Сейчас мы его вытащим и посмотрим, что это там за динозавры у нас. Ой-ой-ой. Это там сыпется еще. Так, ну у нас коробка, она немножко порвалась, пока мы вскрывали ее. Вот. Вот такая вот вся коробка у нас. Такие динозавры. И даже они все отмечены, да, Ренат? Да. В каком месте они у нас были отмечены? Я сяу еще. А, вот они. Динозавры. Какие здесь есть у нас в коробке. О. Так, 6 динозавров у нас здесь. Давайте посмотрим, что у нас там внутри. Да, Ренат? Просто здесь прочитаем, должны разобраться, кто это такой. О, это тираннозавр, наверное. Давай посмотрим. Ух ты, какой страшный. О, большой какой. Ух, сколько у нас здесь много динозавров, да? Да. Что еще там? Давай, доставай. Еще дерево, да? И еще дерево. О, смотри, сколько у нас много деревьев. О, еще один динозавр. Давай посмотрим. Как, они хорошие? Тебе нравятся динозавры эти? Нравится. Давай посмотри, какие они есть. Такой. Вот, такой он. С рогами, да? Как его зовут? Вот там на коробке, кстати, было все подписано. Давай коробку. Посмотрим, как этого динозавра зовут. Трицераптос. Да. Трицераптос. Вот это у нас динозавр такой. Это панток-дог. Диплодок. Да, наверное, диплодок. Угу. Смотри, длинная шея у него, да, Ренат? Да. Вот это Это спинозаврус. Вроде как, если не ошибаюсь. Да, спинозаврус. А это кто? С таким вот большими шипами. Это что? Стриптогаус какой-то. Я точно не знаю, как Ренат это. А вот тут два тираннозавруса. Один тираннозаврус рекс, а другой просто тираннозаврус. Они две разных. Один вот снизу нападает, и нет у него на спине вот таких шипов. А у другого сверху нападает. И он такой шипастый. Такие зубки. Не делай так. О, деревья, да. Че, тебе нравится качество? Да. Хорошие игрушки. И не воняют, да? Нет. А то вроде говорят, что с Китая они все плохие, вонючие.
Ну, здесь у нас все нормально. Все это игрушки. Эти белые. Все. Мгм. Ну что, ребята, если вам понравились такие динозавры, мы оставляем ссылку внизу. Ребята,